писк старт, 2 писка финиш. Приятное место. Смотри, потряхивает его. Динамик же, помнишь, там же оттуда прям начинается. Ты же там он висел вообще. Тут широкий. Плоскость винтура. Да, идет? Параллельно Волге, вот так, параллельно Волге все время. Бля. Слушай, никого нет, ни яхт, чуть выше, не видно, что Ульяновска на берегу Волги, исток. Не-не, отлично.
Все, посадка на аэробак.